Всем привет, с вами Монс 10, и сегодня мы снимаем Майнкрафт, и мы будем взрывать вот таких 3 шара динамита. И, кстати, простите, что так видео не было долго. Но вот я выпускаю, вот мы взорвем 3 шара динамита. Да. Давайте приступим. Ой, уровень сложности. Так, мы взорвем сперва. Давайте первый. Ребят, я уже боюсь, так что у меня залагает, как вылетит жестко. Ну давайте отлетим немного, ребят. Так, все уже, ребят, у нас залагало. Блин. Вот, ребят, уже лагает жестко. Наверное, если попадет второму, это плохо. Да. О, боже мой, ребята. Блин, ребят, просто лагает. Офигеть. Не могу даже сдвинуться. Блин. Звуки кого-то стреляют. Ну да, стреляют, блин. О, ребят, у нас уже Майнкрафт вылетает. Это ужас. Ну давайте, ребят, сейчас выставим. Надеюсь, у нас опять не вылетит. О, боже мой. Бля, офигеть. О, блин. Не надо было подходить. Сейчас второму коснется, да? Офигеть. Еще он на второй задел, ребята. О, это плохо. Задел еще на третий. Это ужас. Блин, ребята, это... Офигеть. О, уже у нас опять сейчас вылетит. О, блин, боже мой. У меня майн залагал. О, блин, ну потихоньку так. Боже мой, опять, да подождите. О, боже. Блин, это жесть. Какая жесть. Ребят. Блин, да что ж, ёлки-палки. О, боже. Нет, еще третий задел. Ну, ребят, еще третий, да? Да, блин, да вы шутите, что ли? Они шутят, бля. Издеваетесь? О, боже мой. Блин, да хватит. О, боже мой, ребят. Это катастрофа, блин. Блин, динамит. Вот, ну как... Блин, как рушится какое-то здание, не знаю. Боже мой. Или это как кирпичная стена развалилась. Блин, это еще долго будет. Звук как-то стреляет. Ой, залагал, ребят, ужас. Офигеть. Просто... Ну, один шар. О, блин, половинка осталась, ребят, это плохо. Ну, давайте, ладно, переживем еще одну половину почти же.
Ну да ладно, ребят, давайте попробуем. У меня тут какой-то блок почти TNT белый. Боже мой. Да подождать. О, блин, ужас какой. Просто жесть. Да потом. Блин, говорит всегда выходить, но ща. Ну давай. О, боже. Да блин. Немного осталось, немного. Да, немного, ну давайте. Блин. Блин. Ну кусочек, кажется, остался. Ёп. Офигеть. Жестко лагает. Блин. Все или нет? Ну, почти, кажется, все. Так, ребят, все почти. Блин, давайте. Да подождать, блин. О, боже мой. Ой, блин. Почему это так залагало? То есть звук слышно. Вот почему. И вот теперь звук опять. Блин, еще взрывается так. Не знаю. Еще дымовая шашка такая. Еще долго длится. Блин. Да, наконец-то. Блин, да вы издеваетесь, вы шутите, что ли? Блин. Блин, ребят. Блин, ребят, это уже жесть. Ну да, жесть такая. Фак. Блин. Ну лучше не надо подходить, пожалуйста, не надо. Блин. Ну ладно. Ну ладно, все уже, блин. Блин. Да твою знаете, что ли? Нет, все уже, спасибо, не надо. Хватает уже. Да вот такой уже динамит был, ребята. Да, жестко лагает. Блин, просто офигеть, как лагает жестко. Смотрите, маленьких дырок много оставили. Блин, как-то не знаю. Какой-то метеорит падал. А вот сюда, блин, большие метеориты падали. Так, бля, ужас. Блин, ужас какой-то. Офигеть. Просто вот такой взрыв. Вот так, блин. Ну вот, ребят, мы взорвали три шара динамита. И вот что вышло, какая дыра большая с маленькими. Еще лагал жестко. Блин, это просто жесть. Ну а с вами был Монс 10. Подписывайтесь, на мой канал. Ставьте лайки. Всем удачи и всем пока.